Діти та собаки, друзі, партнери майже однодумці у таких важливих змаганнях. Чи важко їм знайти спільну мову? Чи важко дресирувати? Адже гратися вдома це одне, а змагатися на чемпіонаті юних кінологів це зовсім інше. Дресирувати тяжело було тоді, зараз вже трохи легше. Це перший твій чемпіонат, чи ти вже брала участь у змаганнях? А то перший що тобі найважче і найлегше в цьому змаганні? Легко это там, по кусачке кусаться, а тяжело, ну, тяжело это, это ну, бегать. Можешь дать пораду другим детям, важко заниматься собаками или нет? Что треба для того, чтобы собака тебе слухався? Это важко делать, но ну, тоже. И чтобы он тебя ну, слушался, надо гладить, ну щоб он на внимание відносіла і так він буде з командою Ну легче будуть все делать. На перший погляд, для того, хто не знайомий з подібними змаганнями, може здатися, що діти просто бігають зі своїми улюбленцями, виконуючи різноманітні, неважкі завдання. Але насправді етапи чемпіонату надскладні, особливо якщо пес сильніший за свого маленького господаря. Тож юні глядачі, зараз ви дізнаєтеся, з яких ви. Складается чемпионат юных кинологов. Ну, называется многоборье действительно, что есть несколько направлений. Первое это 100 метров бег на время. То есть вместе с собакой проводник бежит, и кто там последний пересекает финишную линию, будь то спортсмен или собака, и засекается лучшее время. И у нас есть специальная номинация призов, бег 100 метров и там самый быстрый из участников получает кубок, получает медали. Вторая номинация – полоса препятствий. 200 метров, которые нужно преодолеть. Собака бежит, преодолеть должна обязательно все снаряды. Это живая изгородь, штакетник, переползание, двухметровый забор, лестница, разрывной мост, мышеловка, бум. И здесь вот тоже засекается время, 200 метров. По результатам оценивается, кто последний пересекает линию финиша. Собака или проводник. То же самое, очень красивое, зрелищное и достаточно емкое мероприятие, ну, упражнение. Третье упражнение – общий курс дрессировки. В себя включает 10 упражнений, команды общего послушания, движение рядом, повороты на месте, работа на расстоянии жестом, голосом, апортировка, отказ от корма с чужих рук, боязнь выстрела. Вот, вот сейчас, вот в настоящее время у нас и проходит общий курс дрессировки. Вот у нас есть, значит, спортсмены сдают этот испытание. И заключительная такая, как вишенка на этом тортике у нас это защитно караульная служба, которая себя включает: в выборку вещи по запаху, вещи, охрана вещи, задержание досмотр нападения, конвой побег, конвой к судье. То есть отношения попутно проверяется, параллельно проверяется отношение от корма с рук постороннего и отношение к собаки к выстрелу, когда идет сильное воздействие психологическое на собаку. То есть достаточно емкий, достаточно хорошее упражнение. И хотелось бы отметить, практически никаких нету скидок, взрослые это или дети. То есть норматив такой, как и у, у взрослых. И у нас зачастую те ребята, которые занимаются не один год, свободно могут участвовать в взрослых соревнованиях и достаточно достойно себя представляют.